В Якутском государственном объединенном музее истории и культуры народов Севера имени Емельяна Рославского хранится уникальный экспонат – каменная круглая плита от первого каменного здания, которое было построено в городе Якутске, воеводской канцелярии. Воеводская канцелярия была построена в 1707 году по указу Петра I. Понадобилось специальное разрешение царя, так как в те годы началось строительство города Санкт-Петербурга, и все каменные строительства были под запретом. В начале XVIII века большой пожар нанес серьезный урон Якутской крепости, возводимой в нем деревянной церкви, и уничтожил приказную избу с запасами эсака, драгоценной пушнины. Получив известие об этой беде, Петр I велел выгнать нерадивого воеводу и направить на далекую Лену новых воевод, отца и сына Шишкиных. Они прибыли в Якутск из Иркутска в июне 1704 года. Юрий Федорович Шишкин сел на воеводство, а его сын Михаил стал заместителем. Разобравшись на месте, прибывшие воеводы отправили российскому императору Петру I челобитную о постройке в Якутске воеводской канцелярии. Велено было строить из камня. Каменное одноэтажное здание построили в 1707 году на месте сгоревшей воротной башни внутренней крепости. Это было первое каменное здание, которое было построено на вечной мерзлоте. Стены воеводской канцелярии имели толщину 90 сантиметров и сложены были из кирпича. Помещение канцелярии состояло из двух просторных палат, отделенных друг от друга прихожей. В первой южной комнате размещалась воеводская канцелярия, другая комната, северная, имела высокий сомкнутый потолок, по углам наверху железные перехваты и большие кольца. В ней хранились богатства всего Якутского уезда, пушнина и денежная казна. В середине XVIII века воеводская канцелярия имела с восточной стороны деревянную пристройку, состоявшую из 3 комнат, в одной из которых помещалась судейская палата, в средней подьяческая палата, где работали чиновники разных степеней. Третья комната использовалась как запасная кладовая. Впоследствии деревянная пристройка была разобрана. На протяжении XVIII века в воеводской канцелярии хранились ценнейшие исторические документы, челобитные, отписки и отчеты служилых людей об их походах, а также пушнина и денежная казна. В Национальном архиве Республики Саха-Якутия есть фонд «Якутская воеводская канцелярия», где хранятся документы, начиная с 1701 года. В фонде имеется чертеж плана внутренних помещений и фасадов здания, составленный в 1768 году. В XIX веке в здании размещалось Якутское окружное казначейство. В начале XX века в здании воеводской канцелярии располагался архив Якутского областного управления. В 1935 году Горсовет передал здание на баланс Якутскому государственному музыкальному драматическому театру, хотя с 1960 года здание находилось под государственной охраной. Его постигла участь большинства памятников старины Якутска. К сожалению, здание воеводской канцелярии не сохранилось до наших дней. В 1988 году воеводская канцелярия, оказавшаяся во дворе нового здания Якутского театра оперы и балета, пришла в полную негодность и была разобрана. Сегодня единственное вещественное свидетельство о былом – это каменная плита, которая была установлена над входом в здание после окончания ее строительства.